If you ask the person to lie down the way they sleep, if they have it only on one leg, Если проблема только с одной стороны, с одной ногой проблема, попросите показать, как человек спит. many times they try to sleep like this. Зачастую увидишь, человек спит вот так, согнув одну ногу, And that's forcing the piriformis to relax. что дает возможность грушевидной мышцы расслабиться. You like to sleep like that? Вы так спите наверняка, да, судя по вашей реакции? Now, that's lie face down. Ложитесь на живот. I always ask my patients, show me how you sleep. Я всегда говорю своим пациентам, да хоть как угодно, ложитесь уже. Relax. Расслабьтесь. See the difference? Увидели разницу? That's all. Now, resist. Сопротивляйтесь. Whoa, Вы к себе пятку тяните. no strength. Никакой силы. Up. Второй сеанс попки. Up. Relax. Расслабьте ногу. Relax. Foot. Simple. Просто. Until you get this muscle working, Пока мышца не заработает, you can't do anything. ничего дальше делать нельзя. Okay? Very, very common Очень и очень распространенная проблема. and simple to find. Простая для диагностики. You cannot exercise a muscle which doesn't work. Нельзя тренировать неработающую мышцу. So many people go to exercise and they're exercising something Очень многие идут на тренировки, and it doesn't work тренировки не дают результата. and they don't get better. И лучше пациенту не становится. Always make sure the muscle is functional Поэтому before you give всегда, прежде exercise. чем рекомендовать какие-то упражнения, убедитесь, что мышца работает исходно. Muscle testing is an art. Мышечное тестирование – это искусство. It's not simple, Оно совсем не просто. and it's something that you have to do over and over to become good at it. Ему надо учиться, учиться и учиться, для того, чтобы обрести достойный навык. But it's a valuable tool that you can add Но to это your очень practice. ценный инструмент, который вы можете добавить к своему инструментарию в практике. Questions? Вопросы? У меня вопрос. Когда пациент подсознательно, не контролируя себя, встает в такую позу, на наружные ребра. If the patient Какая у него проблема? unconsciously stands on the lateral aspect of the feet, what problem would you think of? That they overpronate and they're taking stress off because Stress off what? when you're pronating too much, you create muscle tension all the way through to your head. Пациент подсознательно встает в ту позу, которая уменьшает напряжение всей мышечной цепи вплоть до головы. То есть он сам себя таким образом расслабляет. So the patient creates relaxation for himself. Right, they're Да? creating relaxation, that's why they do it. Пациент создает для себя ситуацию То есть мы расслабления. ему не мешаем, пусть так стоит. So we don't interfere, we let him stand the way he stands. No, you find out why they have to do it. There's something that they're... Нет, вы должны понять, почему ему приходится так вставать. Look, why do some people like to stand like this? Почему некоторые стоят вот так? Why would you do this? Чего вдруг так встать-то? You do that trying to feel better from something. Человек стоит так или иначе, чтобы ему лучше было. Okay? То есть надо искать причину, от чего ему нехорошо иначе. You want to get used to looking critically at how people sit, how they А потом, stand. знаете, надо научиться критически оценивать позу человека, как он сидит, как он стоит. If this was bigger, I would have people walk and you Если could бы у нас watch people аудитория была walk. побольше, мы бы сейчас тут ходили, я бы заставлял своих моделей ходить, а вас смотреть на то, как они ходят. Look, I don't have one, but if you have a laser pointer, Более того, если у вас в руках при этом есть лазерная указка, put it on your umbilicus.
Если пациент идет вам навстречу, направьте луч лазера ему в пупок. Just have them bend down Попросите пациента присесть, and watch how many people пока go он стоит еще. to one side or the И other. обратите внимание, что очень у многих луч лазера переместится в сторону, он не останется на срединной линии. And they will tell you that they're doing everything evenly on both legs. А пациент будет говорить, что он одинаково приседает обеими ногами. Then I have them concentrate on keeping the weight even on both feet. Потом я говорю пациенту, And it goes straight сакцентируйте up and внимание на равномерном распределении весовой нагрузки и снова приседайте. People don't want to use a weak leg. They don't want to use a weak arm. Все дело в том, что люди стараются избегать работать слабой ногой или слабой рукой. На что жалуетесь? Боль в поясничной области. Low back pain. Не по теме. Что? Кто это сейчас сказал? Голос. You know, thinking of Знакомый it, голос. I'll bet everybody has an iodine deficiency too. Да, подождите, ну, чтобы вернуться опять к этому витамину, и дефицит йода тогда можно всем диагностировать. Давайте витамин зачеркнем, потому что... И селен. Where do you get iodine from? А давай, Железо. даже если я буду только переводить, я не могу лектору этого сказать. Вы уж извините меня. So, what's the Еще раз, problem? на что жалуемся? Боль в Low поясничной back pain. области. Все или еще что-то есть про нее сказать? Когда? Какая? При наклонах и поднятии тяжести. In bending and lifting. Okay. Все. That's it. Stand up, point to Встаньте, the pain. пожалуйста, покажите рукой, где болит. Лучше пальцем. Turn around so they can see. Поверните к аудитории спиной, пожалуйста, чтобы они тоже видели. Okay. Where does she point? На что показала? SI joint. She points to the SI joint. Показала на крестцово-подвздошное сочленение. Stand up. Встаньте, пожалуйста. Okay. Now, normally I say I want to watch her walk, Конечно, я бы попросил походить, чтобы посмотреть, как человек ходит. but we can't do that. So lie face down, Ложитесь на живот, пожалуйста. shoes off, lie face Снимайте down. обувь, ложитесь на живот. Снимайте все. Бесстыдники, а? А кабуль так интересно. Поясницу-то не видно, чуть все. Relax. Конечно, ничего не Расслабьтесь видно. теперь. Notice how far the Сон там. Вы обращаете внимание на объем движения бедра. Это выше нашей силы. fight, resist. Сопротивляйтесь. Не давайте опускать ногу. Resist. Сопротивляйтесь. Push up. Еще раз, теперь вверх ногой. Сзади. Push up. Pick a side, lie on it. Have her lie on her side. На бок ложитесь. Don't care which one. Все равно на какой. Ремень, да? Ложитесь, ложитесь, ложитесь. Push up. Ногой сопротивляйтесь. Up. Вверх. В сторону ногу отводите. Okay. What could create a weakness of hamstrings, gluteus maximus, gluteus medius? Большая ягодичная, средняя ягодичная и мышцы задней поверхности бедра. Из-за чего могут быть слабыми? What would be the most logical cause of it? Самая логичная причина. Логическая причина. Перенос центра тяжести. Shifting of the body weight. No, there's no shifting of the Нет, body weight. куда она тут сместила вес тела? Лежит себе. Ну, крестцово-подвздошное сочленение, КПС. Что с ним? SI joint instability. Компрессия. What's causing the weakness? Что приводит к слабости? Instability. What's causing the weakness? Колечковый синдром. On your stomach. На живот. Их ингибирует другая мышца. Tendon? Other muscle problem. Tendon? Где чувствительно, скажете, дайте знать. Объединяет. Ой, ремень дать. КПС. Это ремень его брюк. Вы как учили, человек не видит, зачем вы смеетесь.
Сопротивляйтесь. Другой ногой. Up. Поднимайте ноги. So what does she have? Ну так что это? КПС. SI instability. No, she has SI instability, but she has an overcontraction of the piriformis on both sides. Чрезмерное сокращение грушевидной мышцы с обеих сторон, хотя нестабильность КПС тоже нельзя отрицать. Causing entrapment of the sciatic nerve, Но поэтому возникает ущемление из-за грушевидной седалищного нерва. superior gluteal nerve, and inferior gluteal nerve. Верхние и нижние ягодичные нервы точно так же ущемляются. Now, she has to hold this together Значит, таз надо вот так собирать. as the gluteus maximus gets weaker and weaker. По мере того, как большая ягодичная становится все слабее, The piriformis has to contract more to stabilize грушевидной the joint. приходится сокращаться все больше и больше, чтобы стабилизировать сустав. That's why as soon as she bends forward, Вот she поэтому, gets как только terrible она pain. наклоняется вперед, у нее возникает боль. So we're going to have to brace her together. Так что надо собирать таз. Now, So what do you recommend to a patient? hold on. This is наши люди. What is that? Это что? Люфт. Cello. Присед. Cello. Weakness of the glutes. There's no muscle tone here. Нет никакого мышечного тонуса вообще. The only way to exercise it is to brace it together and try to lengthen the stride. Но тренировать мышцы без стабилизации таза бессмысленно. То есть стабилизируем таз, налаживаем ходьбу, делаем шаг более длинным. If you try to exercise now, Если сейчас пытаться тренировать Nothing мышцы, happens. ничего не получится. if you put a belt around and brace it, now she can exercise the muscle. А вот теперь, Хорошо. если стабилизировать But you таз, can't, мышца включается в работу, ее можно тренировать. but there's no muscle strength there. А если мышцы, хотя исходной нет, то и тренировать нечего. So, in the book Myofascial Pain Disorders by Travell, Значит, в книге Травел мышечные нарушения, да. Да. she says there's more piriformis syndromes than there are disc protrusions, Она пишет, что синдром грушевидной мышцы встречается гораздо чаще, чем протрузия диска. which is what you have here. Ровно то, что мы наблюдаем в нашем случае. You can't get it better without bracing it, and you have to isolate the muscle here to exercise it. То есть фактически всегда нужно изолировать ту мышцу, которую надо тренировать. Без вычленения мышцы ее тренировать невозможно. Ever sit? Садитесь, пожалуйста. Now, sit out at the edge. На краечек садитесь. That's it. Bring your feet underneath you. Стопы под себя. Now, try to Всё, stand. Вставайте. That's how weak she is. She can't lift herself. Видите, насколько слабая, ей не оторваться от... How do old people get up? Как пожилые люди встают? They bend forward, Они сначала наклоняются they push off with вперед, their hands, and they get up. отталкиваются руками от сиденья, потом только встают. So, I have a stool in the office, but I also have a table that goes up and down. То есть у меня есть и стол, значит, электрический. So I raise the table until she can stand without То leaning есть я forward. поднимаю высоту кушетки до тех пор, пока она без наклона вперед свободно не встанет. Да. So for some people, I say you buy a stool, То есть я иногда пациентам рекомендую. and then you start cutting the legs off, and you go lower and lower, and you build the strength. То есть потихонечку покупайте стул повыше, потом начинаете ему отпиливать ножки, да, и постепенно так учитесь вставать даже с низкого стула без опоры рук и без наклона вперед. So at home, she can put a book on her head Дома можете положить книгу на голову and try to stand. и попробовать стоять, But вставать. the real key is lengthening the stride На when you самом walk. деле ключевым в данном случае является момент удлинения шага в ходьбе. Stand. Встаньте, пожалуйста. So I take her in the hall, and I put her То есть я бы fingers, ее, так сказать, вывел там в холл или в коридор, and I say, walk, and let's lengthen your stride until you feel the muscle contract. заставил бы положить руки на ягодицы и тренировать такую ходьбу с такой длиной шага, которая приводит к сокращению ягодичных мышц. Пока пальцы не почувствуют, что мышцы сокращаются, Because you cannot walk properly in these. ну как вот в этой обуви можно как следует ходить. То Even есть if, шаг должен быть такой длины, чтобы сокращались ягодичные мышцы под пальцами. even it says Calvin Klein, you still can't walk right in these. Даже если написано Кевин Клайн, все равно нельзя в них ходить.
But in order to get the muscle working, we still have to belt it together, Но lengthen her таз stride. собирать надо все равно, то есть ремень на таз, туго затянуть, ходить длинным шагом, и тогда можно рассчитывать на So again, положительный результат. no pain. Не больно? Bend over. Наклоняйтесь вперед. Bend. Талии. Pain. Больно? Still not. Well, the muscles are contracted severely. Ну, мышцы очень сократились, But I даже make если не her, больно. I make her bend with her feet apart. Потом бы я сказала, поставьте ноги пошире и опять наклонитесь. Even when she's bound together, get her used to that for a То while. есть даже когда таз будет собран воедино. But that's an example of a piriformis syndrome. Просто это был пример синдрома грушевидной мышцы. Okay? Все, спасибо. А у меня есть вопрос. Слушаю вас. Собирание таза. Единственный способ это носить какие-то вот ремни или бандажи? So you would recommend belting the pelvis or... Belting it and exercise. Да, одеваете ремень и тренируетесь. Звонить, да? Thank you. You can't work the muscle unless you bind it together. Потому что бессмысленно тренировать мышцу, если таз у вас не собран. То есть сначала физически собираете таз, а потом тренируете мышцу, только при собранном тазе она может тренироваться. Now, if you looked at the first thing I did, Если вы обратили внимание, с чего я начал? I measured femur rotation. Сначала измерил объем ротации бедра. When the patient is prone Когда пациент лежит на животе, and you have decreased rotation, и вы видите уменьшение объема ротации, in the back of your mind, you immediately want to think of the piriformis вы syndrome. мгновенно где-то там на задворках памяти должны отложить себе вопрос, нет ли синдрома грушевидной мышцы. You can either put a belt around it Можете попробовать сразу одеть ремень. or put your thigh against one side, pull the Или pelvis просто together. поставить свою ногу на кушетку возле одного бедра и рукой прижать второе бедро. Ну, то есть рукой, ногой собрать таз. И But снова all, потестировать мышцы. all of the stretching and injections accomplish little because the piriformis has to work to hold that joint together. Поэтому все, что мы бы не делали, кроме этого, будет иметь краткосрочный эффект, то есть может все остальное тоже помогать. Но пока для мышцы не созданы условия, в которых она может функционировать, все остальное не имеет большого смысла. Lying down, Вот is сейчас fine. тоже Even now. ощущение. Lie on your back. Yeesh. Watch out. Push. Down. Down. Push. Nothing. Ничего. Okay. So at this angle, he has no strength. То есть Here, под этим углом никакой силы нет вовсе. strength, Тут сила, no strength. а тут нет. So, you mean, not mean. I'm just going across the tendon of the muscle at that angle. Поперек сухожилия мышцы трения. When somebody says, I have difficulty at an angle, you want to put them at that angle. Когда человек говорит, что мы под определенным углом сложно Да. выполнять какое-то движение, надо Да. под этим углом проблему рассматривать. Push down, Вниз, push down. вниз. Why? Почему? Neck. He has no neck extensors. Вообще нет разгибателей шеи. So when he puts his head forward, Поэтому, когда наклоняет голову вперед, with the weight of the head, then the vertebrae slide a little bit too far forward. поскольку голова достаточно тяжелая, позвонки хоть немножечко, но скользят Push вперед, down. вниз. No strength. Никакой силы. Up. Бедро. No strength. И тут силы нет. Push. Сопротивляйтесь. 4. Плохо. Okay? So, in this position, То есть в этом положении головы. let's work up. Push back. Давайте проверим теперь
руку. No strength. Тоже силы нет. What level? Какой уровень? 7. 5, 6. 5-6. Deltoid works. Дельтовидный работает. Infraspinatus А подосная doesn't work. не работает. Triceps doesn't work. Трицепс не работает. Test whatever you want to. То есть тестируйте все, что вам заблагорассудится. It's weak. His Что legs are слабость? weak. Ноги слабые. He has instability in the neck, and you know what segment it's То at. есть можете диагностировать не только нестабильность шеи, но и уровень поражения. So now you know where to look. То есть теперь точно знаете, что исследовать дальше. So you may image it, do whatever, То есть можете использовать инструментальные исследования, все что угодно, but но push back. назад головой. Нет. He has weakness of the neck extensors that he has to get stronger to stabilize that. То есть разгибатели шеи слабые, их надо усиливать для того, чтобы можно было думать об улучшениях. And what do most people do all day long? Что большинство из нас делает целый день? They get their head forward. We don't Держат have the голову strength in those muscles. в флексионном положении, соответственно, мышцы задней поверхности вообще не усиливаются. So again, using muscle testing, you can try То to есть мышечное isolate тестирование может помочь изолировать уровень поражения, where the unstable segment is. понять, где нестабильный сегмент. And then what you also need to strengthen to stabilize И that более того, segment. что надо усиливать, чтобы сегмент стал лучше работать. Now notice, from that level, everything went weak below it. То есть вы обратили, наверное, внимание, что от этого уровня все, что находится ниже, ослабло. So the odds are that the disc is coming in, hitting the cord, and you lose everything То from есть, that скорее level. всего, диск начинает We're not talking about a nerve root. влиять на состояние спинного мозга, и все, что ниже, ослабевает. Мы даже не завели разговор о корешках нервов еще. Now, Вопрос у вас? A question? Пожалуйста. Вопрос. Если когда говорим о тренировке шеи, это опорные мышцы, да? В каком режиме их тренировать? So if we talk about the necessity of exercising neck muscles, yeah, they're postural. Изометрические или So would you recommend isometric or isotonic, or what Yeah. kind of exercise would you say is needed? I tell him, you're in the car, put the headrest up, Я говорю, вот вы сидите в машине, есть подголовник у кресла, pull straight back. упирайтесь головой строго назад в подголовник, Нет. строго назад. When he does this, he exercises only the suboccipital То есть не muscles. подзатылочные мышцы тренируем, то есть не разгибание головы делаем, Pull, а целиком let it off дали, slow, отпустили, turn, повернули голову, pull. снова строго назад, без разгибания подзатылочной области. Now, what I do with him, turn. Grab. Put your head down. Опускайте голову. If it takes him 2 weeks to be strong here, it'll take him 2 weeks to be strong here, 2 weeks to be strong there. То есть фактически понятно, что по 2 недели на каждый шейный уровень ему надо проводить тренировку. Because I do this because he can do this at home and find Понимаете, the почему я weakness. так показываю? То есть он может не то делать дома, чтобы пациент понимал, в каком режиме ему надо проводить тренировки. It's a simple test that they can do. То есть вот такой Monitor. простой тест, на который пациент может полагаться в мониторинге. There's a